Хоба, привет, с вами доктор Влад. Не, ребят, я все еще в отпуске. Так решил ролик нарисовать. Ну так, чтобы вы знали, что я жив, здоров. Ну не совсем здоров, но в общем вот так. Да, не совсем здоров. У меня еще нога левая заболела что-то. С утра с собаками с трудом выхожу. Просто даже палочку какую-то хорошо бы. Не знаю почему. Вот где щиколотка, там болит так, что ну просто на одной ножке скачу с собаками. Надеюсь, что не метастаз. Не метастаз. Потому что я же с Саратова. Ну что, у моего брата жена умерла от рака. Мой отец умер от рака. Моя жена вторая умерла от рака. Ну, в общем, ладно. Не будем про рак. А, еще тут новости. Ко мне еще один род приходит кушать. Помните, я вам рассказывал, черный кот у меня тут шарился вокруг дома, ну, вокруг балкона. Я ему немножко подбрасывал, пока он еще не зашел на балкон, собачьего корма, а он что-то не ел. Ну, всегда найдется род, кому есть. И приходит теперь ко мне скунс кормиться по ночам. Шарится по кустам, там что-то. Вот, и, в общем, я ему с утра, то есть, вернее, с вечера оставляю косточку, ну, чтобы он, ну, собачью такую, ну, покупную, ну, чтобы он это не обижался. Симпатичный мальчик. Это, наверное, детеныш того скунса, которого вот, я вам показывал в ролике. Ну, ладно, я немножко накидал так вот новостей еще вдобавок, чуть-чуть. Что известно о гибели дочери Александра Дудина? Ну, это сейчас самая важная новость везде. Вечером 20 августа автомобиль дочери российского публициста Александра Дудина Дарьи взорвался на подмосковной трассе. Причем автомобиль какой-то очень дорогой. А вот этот Александр Дудин, это ближайший советник Путина. Наверное, его хотели взорвать. Ну, они что-то поменялись. Она поехала без него. Вот, и взорвалась, и, в общем, насмерть, конечно. Автомобиль взорвался на ходу, так, сгорел, женщина погибла на месте. Ну, в общем, вот так вот. Ну, сразу завыли все вот эти вот на Первом канале, что вот, а детей за что, детей. Ну, она тоже, ну, он вообще, ну, не побоюсь этого слова, фашист настоящий. А у нее вот, например, ну, чем она знаменита? Она, вот, у нее был доклад насчет того, что в Буче это все инсценировка, трупы не свежие. Ну, в общем, она стоит отца. Вот, ну, сразу начали орать, что это украинцы, да нужна она украинцам. Ну, в общем, вот как-то так вот. Да, Дарья Дудина. А, вот написано как раз. Дарья Дудина и ее отец планировали уехать вместе, но в итоге отправились в разных автомобилях. Причем она вот на парковке машина стояла, и почему-то там были отключены камеры. Так что ничего невозможно узнать, кто это, что это. Ну, конечно, украинцы, какой разговор, террористы. Да, вот, глава ДНР Денис Пушилин заявил, что к убийству Дудиной причастны террористы украинского режима, ну и так далее. Понятно, да? Так, Симоньян тут начал орать. Ну, так, это одно из, ну, таких событий, ну, как сказать, значительных вот за последние дни. Так, что еще? В США рассказали, почему обыск в имении стал неожиданностью для Трампа. Экс-президент, ну вы знаете, обыск был, да? Экс-президент США Дональд Трамп мог уничтожить документы и улики, поэтому сделали неожиданно, пока его не было. Ну, в общем, и пока никакого движения нет. Опять Трампа не посадили, не повесили. Он как был, так и есть, орет постоянно. Так. Вот еще интересная новость. Эксперт предупредил о возможном отключении всех смартфонов в РФ. Так, и знаете, кто это сказал?
председатель Ассоциации разработчиков отечественных программных продуктов Наталья Касперская, ну знаете, это жена того самого Касперского, предупредила о возможном отключении всех смартфонов на территории РФ. Она отметила, что это можно сделать так, чтобы телефоны перестали работать. Ну вот так. Вполне такое может быть. Ну что тут еще? Глава Формулы-1 сообщил, что гонок в России больше не будет никогда. Да. Пьянтковский здесь всех пугал, что на 19 число собирались якобы русские на Запорожской станции устроить ядерную катастрофу. Ну, 19 число прошло уже, и да, вот РФ готовит провокацию на Запорожской АЭС. 19 августа предупредила военная разведка Украины. Не было ничего, но зато что-то несколько десятков солдат, значит, уложили в больницу, ну, русских солдат, вот, и, значит, диагноз ботулизм, и якобы их тоже украинцы отравили. Как можно ботулизмом отравить, я не представляю. Ну, вы знаете, что они едят консервы, еще доставшиеся из совка, ну, наверное, протухли, ну, в общем, вот так, несколько десятков, да. Ботулизм — тяжелая болезнь. Так, ладно. Что тут еще? Ну вот новость еще. В Хабаровске вышли на пикеты против путинизма. Интересно, интересно. Против путинизма даже. Ну, Хабаровск, помните, бушевал за освобождение Фургала. Ну вот сейчас, ну не знаю. Посмотрим, что из этого будет. Так, ну вот новости так вот, это с Твиттера уже. У знакомых туристическая фирма в Москве специализируется на турах в Крым. Все, 100% возвратов. Подают на банкротство, полно долгов. Жена пилит, чтобы ехал на Бомбас воевать за пацанов. Рассчитывает получить 8 миллионов. Ну вот так. Ну вы знаете, из Крыма бегут. Так, несколько раз украинцы действительно обстреливали Крым. Так, вот Медведев, значит, его цитата. Чтобы понять истинные цели России в этом конфликте, достаточно взглянуть на бывшего главу российского государства. Он сказал, прямая цитата: «Я их ненавижу, они ублюдки-выродки, и пока я жив, я буду делать все, чтобы они исчезли». Это слова Медведева. Так, а это вообще даже не открывается. Сейчас я посмотрю. Что тут было? Один из основателей ДНР, Андрей Пургин. Их из 2,5 миллионов населения, которые были на территории Донецкой области, сейчас осталось меньше 300 тысяч человек. Будущее Донбасса как региона и будущее его жителей туманно. Донбасс разрушен. Чтоб вы знали. Ну, тетя Роза, ну какой твиттер без тети Розы? Попытки запрета свободного въезда россиян на танках в Евросоюз — это проявление нацизма и русофобии. Ну, это опять обыгрывается вот эта вот информация, что Европа собирается закрыть Россию, вообще не давать визы. Ну, вот она пишет, что на танках, да, собираются. Русофобия, конечно. Вот интересно, один мужик написал, мне понравилось. Очевидно, что возврата к границам 91 года недостаточно. Нужна буферная зона километров 200 на российской территории. То есть по всей границе России нужно устроить буферную зону километров 200, чтобы сразу видно было, что туда собираются войска. Вот так вот. Да. 200 километров — это нормально. По всей границе. То есть Россию вообще вот закрыть к чертям от остального мира. А вот беспилотник, атаковавший штаб Черноморского флота в центре Севастополя, похож на дрон с Алиэкспресс. Пишет военный исследователь издания Александр Оливер. Если эти дроны могут довольно регулярно обходить российскую ПВО, нет нужды давать украинцам современные дроны. Просто дайте им учетную запись на PayPal. И пускай покупают
просто на Алиэкспресс, потому что у русских ПВО не работает вообще никак. Так, ну я говорю, вот я так вот накидал немножечко. Китай сделал выгодное предложение, чтобы Россия сама себе платила рублями за поставляемый газ. По-моему, все по-честному. Да, пускай Россия поставляет газ в Китай и платит сама себе своими рублями. Разумно. Все больше убеждаюсь, что эта страна существует для живого напоминания, как жить нельзя. Ну да, ребята, так оно и есть. Так, вот еще раз тетя Роза. Изя, а ведь Путин ездил и летал уже на всем. На «Ладе», велосипеде, комбайне, истребителе, батискафе. Человек испытал все. Не все, Сема, он еще не ездил на «Лафете». Разумно. Ну вот тут вот заголовок громогласный. В США предположили, когда Аляска вернется в состав России. Огромная статья. Вот, и результат какой? В публикации говорится, что имеется только одно условие, при котором Аляска вернется в состав РФ. Это случится, когда ад замерзнет. Вот тогда и вернется, когда ад замерзнет, покроется снегом. А у меня все, ребята. И, знаете, я вам сейчас предложу ролик. Разумеется, этот ролик не свежий, этот ролик старый. Этот ролик называется «Опять костер, туман». Все, ребята, до встречи. Пока. Одно не могу понять, откуда только эти кустарники на участке берутся. Вон какая куча. Ну ладно, бревна я понимаю, это от соседки жечь. Но это-то, а? Недавно ведь сжег столько, ой, а там сколько еще. Ой, как будто они специально тут наросли, а? Какой-то ужас. Ладно, сейчас приступим. День такой морозный, ветер северный, дождя нет. Сейчас распилим бревна и приступим к сжиганию всех этих сорняков. Еле-еле разжег. Ветер сильный. О, вон как. А бабушка еще подвозит и подвозит. Ну что ты будешь делать? И где она только этот мусор набирает, а? А вот и дедба механизация и автоматизация заодно. Только топор выручает. Потихоньку куча уменьшается. Горит, горит, милый. Он у нас такой, видите? Я с ним гулять на улице не могу. Ну, уйди. Еще слабость. Отпускаем его без поводка и без ошейника бегать по участку. Вот. А он блины учил. Сейчас бабушка ему даст блинов. Да, Таман? Ну, лось, а? Ну и лось. Да, ну-ка, встань во всей красе. О, лосяра. Волчара-то, а не лосяра. Вон, бабушка блинов, по-моему, вынесла. На место, иди бегом. Ой, иди. Вот, фен бабушку будет обхаживать. Бабушка блинов, воды. О, он все понимает. Он сам идет на место. Ой, еще... Да, все он понимает. Бабушка блинов несет. Ну ладно, а сегодня я в магазин не поехал. Пока еще слабость. Слабость, бабушка говорит, не езди. Туману есть, сухари и кашу, разумеется, у него есть. Но нам хлебушка хватит, я мало ем. Но обойдемся. Сейчас я пойду опять отдыхать. Я же вам говорил, что Туман легко снимает ошейник в будке. Вон он валяется, поводок. Да, Туман? И спокойно бегает, как лось. Ага, сухарик увидел. Тебе уж бабушка 5 блинов дала. 5 блинов. Нет, мало, да? Ну ладно, ешь. Туман, сейчас бабушка вынесет. Туман, а почему у нас такой откормленный, а? Не знаешь? Ой. Сейчас, погоди.
Сейчас бабушка вынесет тебе и пойдешь в вольер. Понял, да? Смышленый стал. Он же гуляет сейчас у нас без ошейника, без поводка. Ну, где-то пока нельзя гулять с ним. Ну, где там туман? Ну, давай иди. Он. Вместе с дедом ходит по участку. И очень хорошо. Ах ты молчара, ах ты лосяра. Ну, ладно, сейчас пойдем. Как увидит в руках у бабушки миску с кашей, сразу сам бежит на место. Ну, смышленый стал, спасу нет. Туману лафа, воля вольная. Ой. Да, посмышленнее стал, посмышленнее. Бегает по участку, все обнюхает. Везде-то он ногу поднимет. Ну лось. Вот так со стороны посмотришь. Блин, как же я с ним гуляю, а? Так, а вот бабушка за можжевельники тебя устроит. Она тебя устроит. Ох, не вздумай ногу поднимать на них. Убьет. Сначала деда. Вру, деда она не убьет. Да и тебя тоже не убьет. Ой. Ладно, погуляй еще пока. Потом где-то пойдет отдыхать.